Бруно, ты почистил снег? Ты снег почистил? Все почистил? А здесь что не почистил? Давай сюда лопату. Бруно, лопату давай сюда. Давай маме лопату, давай. Надо дочистить. Губы замерзли. Ну и что это за попрыгушка, стрекоза, а? Бруно, лопату сюда давай. Сдай орудие труда. Брун, ты ее сломаешь сейчас. Тихо, по ногам только не бей. Брунчик, давай сюда лопату. Все, давай сюда, давай. Давай мне. Дай. Дай мне лопату. Бруно. Ну что, мне по всему подворку. Ай, по ногам больно. Бруно, дай лопату. Аккуратно, не поломай ее. Она и так уже еле-еле там. Ой. Ты лопату мне отдашь? Стоять. Давай, дочистим, да пойдем домой. Кушать идем, кашку. Аккуратно, пожалуйста. О, радости. Собака украла у меня лопату. Радости. Ой-ой-ой-ой. Сегодня у нас 16 января, ребята. Солнышко светит. Мороз. Тише. Брунчик. Кушать. Давай лопату. Опа. Все. Все. Мама поймала лопату. Все. Иди лучше возьми мячик. Где мячик? Где косточка? Брун, отпусти. Отпусти. Меня, я умоляю. Брун, ладно, все, хватит болотца, ты поломаешь. Реально, она и так треснутая. Бруно. Успокаиваемся. Успокаиваемся. Все, нема лопаты. Нет. Нет лопаты. Все. Иди ищи свои забавочки, игрушки. А я пошла дочищу. Нет. Зачем ты прыгаешь? Идем. Всем привет, ребята. Вышли на прогулку с Брунчиком. Ой, смотрите, всю дорогу замело. Вообще не видно, где поле, где дорога. Так вот нас снегом засыпало. Все белым бело. Вот она я. Всем привет! Со, там ждешь меня? Бежит. Только не прыгай, пожалуйста, Бруно, нет. Хочет рукавицу забрать у меня. Достаточно много снега выпало. Ой, ой. Ой, ой. Ой-ой-ой. Зайчик поскакал. Зайчик поскакал. А там люди идут с собакой. Я, кстати, заметила, ходят с овчаркой, гуляют. Бруно, тебе весело, да? Ой, как весело. Интересно, куда они пойдут? Ага, да, с овчаркой ходят, гуляют.
Мы с ними, в общем, в одно и то же время ходим постоянно. И походу они пойдут по той же дороге, как и мы ходим с Бруно. Ой. Брунчик, что тебе, на поводок брать? Че что делать? Стою, задумалась, куда нам пойти. Пошли, Брун, сюда тогда. Пусть они туда идут, а мы сюда пойдем. Видите, тоже кто-то гуляет с собачкой. Мы их не один раз уже видели с Бруно. Конечно, можно было бы пойти поближе к ним подойти, узнать. Может, реально для Бруно бы нашли приятеля, и они бы играли. Но там овчарка, конечно, побольше, чем Брунчик. Ладно, отключаюсь, а то рука мерзнет. Вот так. Как рядышком. Как рядышком. В поле стояли, кушали. Брун, подожди. Подожди, подожди. Солнце как светит ярко. Люди шли за нами с овчаркой и решили, наверное, пойти вверх туда. Не пошли сюда. Не пошли сюда, увидели нас и думают, не, не пойдем. Ой, Брун. Пойдем, зайчик, пойдем дальше. Идем. Идем, идем. Ой, сколько радости, мальчики бегут, да? А, ну давай, берем. Стой. Ну да, мальчики бегут. Стой. День добрый. Оп. И машинка поехала. Оп, не скачь. А мы в другую сторону побежим. Идем, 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 идем. Не будет потом горло болеть, сосульки кушаешь. Со, я не мамниц. О, вы посмотрите на эту собаку. Давай дам. Ой. Ты уже ковал отломал. Она была больше. Давай, шукай. Ой, какое солнце яркое. Брунчик, пошли кашу лучше есть. Не ешь сосульки. То горло будет болеть. Горло будет болеть. Пойдем. Идешь домой? О, любитель. Поедать сосульки. You whip up my appetite.